1, 2, 3. Мелкий, ты что делаешь? Я котиков пересчитываю. Зачем? Ну, мало ли, кто-то убедит, я не замечу. Ну да, конечно. Игрушки же у нас бегать умеют. А где тогда лайк? Я он тут. Обмануть меня решил, да. Меня-то... Не понял. Ой, да это я переставил, пока ты оглядывался. Пойду-ка я лучше отсюда.